секретный напиток, который берет кашель без таблеток за один вечер. Интересно. Желток, Так. сливочное масло, щепотка соды, ложка меда, немного молока, смешать, Так. выпить на ночь, и кашля не будет. Ну, смотрите, если у вас судьба такая, что вы и так завтра должны выздороветь, ну, выпив эту штуку, вы выздоровеете. Если у вас только начало заболевания, и вы даже вот такую историю выпьете, ну, я не думаю, что оно чем-то поможет.